5 тисяч американських доларів таку компенсацію родичам обіцяють відшкодувати малазійські авіалінії за кожного загиблого, що перебував на борту рейсу Амстердам-Куала-Лумпур. В аеропорт Малазійської столиці тепер просто з'їжджаються родичі пасажирів трагічного рейсу, і просто біля терміналу перебуває Олена Дегтярьова, український блогер, яка вже кілька років живе в Малазії. Вона тепер на прямому зв'язку зі студією. Лен, добрый вечер. Нам вот известно о том, что из Куала-Лумпура собираются вылететь и военные эксперты, да, да, и медицинские. Вот, вылететь сюда, в Украину, чтобы на месте, собственно, своими силами разобраться в причинах да. трагедии. Известно ли вам, будут ли лететь сюда родственники погибших? Вы знаете, 62 специалиста, они отправляются в ближайшее время. Среди них и эксперты и представители военно-воздушных сил. Что же касается родственников и специального рейса для родственников погибших, пока, к сожалению, этой информации достоверной информации я не располагаю. Родственники съезжаются постоянно, потому что они живут все в разных уголках земного шара. И те двое, с кем мне удалось пообщаться, Единственное, чего они действительно хотят, это как можно скорее узнать правду, что же в действительности произошло. Также, как я поняла по отзывам, люди не понимают, как столько случайностей может произойти с самолетами одной и той же авиалинии. Дело в том, что вся Малайзия сейчас обговаривает один очень интересный трагический случай совпадения. 41-летний Санжит Синг работал с тюрдом на рейсе, который вчера трагически разбился на границе России и Украины, а его жена буквально за несколько месяцев до этого пропала на печально известном рейсе 370 тех же малазийских авиалиний. Это, наверное, сейчас одна из самых главных тем для обговаривания среди тех малайцев и малазийцев, которые, которыми мне приходилось общаться. Что же касается общей ситуации в Куала-Лумпуре, в столице Малайзии, которую лично мне приходилось наблюдать, я бы не сказала, что здесь видны прямые признаки того, что люди у людей траур но при этом рестораны города по и по отзывам очевидцев и по э, моим личным наблюдениям сейчас практически все полупустые потому что многие люди считают зазорным праздновать что-то и собираться вместе э, смеяться и улыбаться когда в стране произошла очередная трагедия на лайтбоксах страны также сейчас появилось много э, плакатов или скорее э, Информация о том, что вся Малайзия и правительство в том числе, естественно, скорбит и пытается разобраться с тем же, что, что произошло. Главный текст сейчас в Малайзии – это "Pray for MH70". Александр? Спасибо, Лена, вам большое. Здесь, Малайзии в Украину вырушают військові там и експерти, эксперты, а бы на месте падения лайнера властным силами з'ясувати справжні причины катастрофы и дать им ответ на вопросы, кто у смерти, майже трех сотен людей. Олена Дегтярева была щойно на прямом связке из Куала лумпура